Очень хороший самец. Оригинальный хвост у него. Очень сильно распушенный. Вообще, средние лучи хвостового плавника у тетраконга более длинные, чем у других рыб. Но у этого экземпляра слишком большие длинные средние лучи на хвостовом плавнике. О, какая красивая корона, замечательная. И вот для примера другой такой же самец, у которого хвостовой плавник также имеет вид трезубца, но средние лучи не так сильно развиты. Как у этого самца. Замечательный экземпляр. И они пытаются за неимением самки ухаживать друг за другом. Вообще средняя часть трезубца хвостового плавника более развита у самцов, чем у самок тетраконга. Но, возможно, мы имеем дело с некоторыми изменениями половых признаков в связи с отсутствием самок в этом аквариуме. И у некоторых самцов появились вот такие вот слабые плавники хвостовые, а у доминирующего самца средний зуб на этом трезубце хвоста сильно разросшийся. Не у этого конкретно самца, тот самец уплыл вглубь аквариума. Все пять тетраконга у меня здесь самцы, но такой хвост сильно распушенный имеет только один из самцов. Может, это просто какая-то селекционная форма. Хвост прямо как у петушка, как у бойцовой рыбы. Остальные самцы имеют вполне четко выраженный трехлучевой хвост. Вот он, красавец. Переливается всеми цветами радуги. Рыбка просто замечательнейшая. При этом имеет шарф. Спинной плавник в виде шарфа. Очень эффектно смотрится в аквариуме.